Відкрився новий супермаркет мережі АТБ. Шановні ягодинці, дозвольте мені привітати вас святом. Побажати, щоб перший супермаркет був першим, але не останнім. І щоб кошик наш був такий, щоб ми могли купити. Череване управляючий. Оце отут хай пок. Глянеться в день незалежності, що міська влада не матиме проблем з благоустроєм біля АТБ. Ви згодні, да. будь ласка, все буде добре. Ми будемо намагатися підтримувати чистоту і порядок і дбати про те, щоб всім було зручно, комфортно і затишно. Тоді ще раз із святом, і у нас це буде найкраща територія і найдешевші ціни. Іванович, будь ласка. Шановна громада, перш за все, вітаю святом Дня Незалежності. Я думаю, що більше говорити нічого не треба. Люди чекають, щоб зайти в магазин і подивитися, яке буде обслуговування. Я думаю, що дана марка повинна підтримати свою марку для того, щоб люди отримували якісні продукти і по низьким цінам. А зараз всім бажаю гарного настрою, з Днем Незалежності і успіхів. Усьому починаємо. Починаємо, перерізаємо. Но і новий магазин бажаючих стати першими покупцями щойно відкритого магазину, було більше п'яти сотень. Людей не стільки привабила акція першим ста покупцям подарунок, як перемогла цікавість, очікували неймовірних знижок на продукти. Всі безжально штовхалися, намагаючись першими потрапити до крамниці. Через такий ажіотаж охоронці були змушені пропускати людей порціями. Ой! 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 О Перше враження від магазину звичайний супермаркет зі звичним набором товарів продовольчої групи та повсякденного вжитку. Серед акцій, якими порадують нас власники мережі з Дніпропетровська, п'ять кращих продуктових товарів за дуже привабливою ціною з економія до 30% сімейного бюджету. Акція сім днів. Це можливість придбати необхідні для дому товари за значно нижчими цінами. А також акція Недільна знижка. Лише в неділю ви матимете нагоду придбати 500 видів товарів зі знижкою до 40%. А от відрізняє новий супермаркет від уже існуючих. В нашому місті те, що він є магазином самообслуговування. Покупці самі без допомоги продавців обирають собі товар, навіть ваговий. В асортименті також немає власної випічки салатів та інших уже приготованих страв. Події порівняли ціни на деякі види продуктів харчування. Вони майже нічим не відрізняються від ринкових, якщо звісно не зважати на тимчасові знижки. Ті з покупців, які у день відкриття придбали товар на суму більше ніж 100 гривень, автоматично стали учасниками розіграшу цінних призів. или смотрю. Я, в общем, отвернулся. Как я говорил, я доставать чеки не буду. Чеков правда много. А летом хорошо открытие проводить, потому что летом не только тепло и интересно, но еще и чеки, они такие сухие, хрустящие внутри, как чипсы. Только руки после них не жирные. Еще может? Какой-то чек у меня выпал. Бросил его туда назад. Итак. Итак, и так, и так. Итак, и так, и так, и так. Теперь мне нужен будет помощник. Я сейчас выберу себе каким-нибудь своим взглядом. Да нет, ты учитать умеешь даже. Давай ты Как тебя зовут? Марина. Марина, сколько тебе лет? Девять. Девять лет, Марина. Если вы вдруг выиграете какой-то подарок, то вот Марина, все как бы к Марине. Вопросы. И первое, что мы разыграем, это, это будут наушники StarTex. Давайте тут давай, наушники. Давай. Наушники StarTex. Марин, крути барабан. Становись вот здесь и осторожно крути барабан. Да, крути. Только так, чтобы он вперед не укоротился. Крути, крути, хорошо крути Нас часто спрашивают, почему в магазинах АТБ такие низкие цены А потому что мы используем бесплатный детский труд Вот И пока Марина крутит Теперь, Марин, смотри, что нужно сделать Нужно будет засунуть туда руку глубоко-глубоко Помешать, там все качественно А смотреть на меня сможешь? Все время смотреть на меня Хоть кто-то будет на меня смотреть Так И потом доставай одну любую бумажку Напоминаю вам еще раз, что розыгрыш будет проходить только среди присутствующих участников. И первый победитель – это Касьян Нина Ивановна. Проходите сюда. Нина Ивановна, проходите сюда. Видимо, вы идете со своим кодовым словом. Так, посмотрите. Кто знает Нину Ивановну? Так, хорошо, вам не показываю. Посмотрите, пожалуйста, кодовое слово там в скобках написано. Только вслух не читать. Посмотрите, кодовое слово, вслух не читать. Хорошо? Кто без очков пришел, тот просто кивает каждый, день. каждый раз, когда я подхожу. Подходите, так, Нина Ивановна, сейчас можно получить наушники Startax, а можно не получить, если неправильное кодовое слово скажет. Итак, кодовое слово. Максим. Максим, это кто? Внук. Внук. Вот и будут внуку наушники. Я вас поздравляю. Держите это вам. Фото на память. Посмотрите туда. Чек, это мне. Напишите на нем наушники. Следующий подарок мы с Мариной разыграем, и это будет кастрюля. Wow. О. Нет, это еще не О. Я вам достану следующий подарок. Вы скажете «о». А это там просто подарок под, под, под названием О. Итак, держи. Все, пусть теперь красивые девочки ждут, держат, я отращу себе усы и буду как в поле чудес. Крути, барабан. Сектор приз. Так, останавливай, смотришь на меня, засовываешь руку. Так, так, так. Нащупала руками почерк мамы. И следующий победитель это Стригун Антон Павлович. С, нема сразу. Стригун Антон Павлович. Проходите сюда. Ну что вы там стоите? Так, а вы, когда человек выходит, если это не вы, то вы ему аплодируете, потому что он уже телевизор, не выиграл. Так, Антон Павлович, проходите сюда. Так, это был другой Антон Павлович. А, это вот не ко мне пришли. Здрасте. Это все Антон Павлович? Так. Вы, Антон Павлович, да? Хорошо, стойте здесь. Сейчас кодовое слово. Кто хочет посмотреть? Кто-нибудь хочет посмотреть? Посмотрели? Да. Хорошо. Итак, кодовое слово. Вика. Вика это кто? Девчина. Ваша? Нет. Yeah. Ну, в общем, если... Если здесь есть Вика, посмотрите на Антона Павловича. У него есть теперь кастрюля Пирекс все в ваших руках. Держите. Держите осторожно, чтобы не выпало. Хорошо? И еще там о вас хочет Карина записать какие-то данные. Это, конечно, не Вика. Ну, не очень. О, и красная две банки. Теперь О, да? Хорошо. Марина, крутим барабан. Так, засовывай руку, закрывай глаза. Или не закрывай глаза. Следующий по победитель, человек, к которому можно будет прийти на блины, это Матвиенко Василь Хомович. Матвиенко Василь... Не надо. Ну, держите, надо. так, держите ваш подарок. Фото на память. Пусть теперь Макс попробует не уметь готовить что-нибудь. Следующий, следующий подарок, это подарок полтавский называется. Потому что если бы вы видели, что в Полтаве бабушки сделали за этот подарок, они они танцевали, они пели, они... Одна бабушка пришла такая утром, говорит, я так, что-то как-то зайти не могу, тут столько покупателей. А потом э, так танцевала, что ушла и палочку забыла. Вот. И когда мы ее догнали, палочку отдали, она как-то шла-шла нормально, а палочку взяла и начала хромать. В общем, подарок полтавский. Олень. О, это город О будет теперь. Хорошо, Богдан, крути барабан. Засовывай руку. Хорошо. Чер... Черненко Светлана Николаевна. И кодовое слово. Женя. Женя. Женя, иди уже сюда. Держи. Тебе. Это вам фото на память. Красив... Смотрите, солнышко светит. Давай Алину поднимите. Смотрите, как красиво. И чек. Нет, чек от меня. Я вас поздравляю. Проходите, пожалуйста. Туда. Аплодисменты тоже вам. Богдан, следующий подарок. Семейный набор сейчас будет. Сейчас я его найду только. Набор семейный от «Жилет». Смотрите. Засовываю руку. И следующий победитель – это кругляк Анатолий Александрович. Кругляк Анатолий Александрович. Ну вот такого. Это все вам, видите? Спасибо, что пришли в наш магазин. Мы все здесь собрались для этого. Так, засовываю руку в барабан. Так. Ковбота Ганна Семеневна Анна Семеновна, если вы здесь, пожалуйста. Виктория, это кто? Дотя. Покажите. Нету? Ну, я вас поздравляю. Этот набор теперь ваш. Аплодисменты тоже ваши. И, так, тебе. тебе, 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 тебе. Держи, черный. Давай ты. Спасибо тебе большое. Спускайся вниз к родителям. Спроси, у, у них как можно за это и убить. Вот. Так, засовывай руку. И замечательный набор. Большой-большой набор. Олейны. Бритвы, джилет, винус и икры красной Горова Юлия Николаевна. Виктория, это кто? Давайте. Покажите. Нету? Ну, я вас поздравляю. Этот набор теперь ваш. Аплодисменты тоже ваши. И так, тебе. Тебе, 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 тебе. Держи черный. Давай ты. Спасибо тебе большое. Спускайся вниз к родителям. Спроси у них, как тебя зовут, правильно? Как тебя зовут? Все хорошо, хорошо, так чтобы все перемешалось. Я должен снова сказать вам про социальные сети, в группе ВКонтакте, в Одноклассниках или в Facebook. Вы можете на меня жалобу написать. Кто согласен? Жалобу писать? Все. Ну все, видите, сразу угрожает. Такой маленький, а сразу угрожаю. Так, засовывай руку. Вот отрон, смотри на меня. Так. И следующий чек, следующий победитель. Федина Лю... Лидия Григорьевна. Федина Лидия Григорьевна. Лидия Григорьевна, если вы здесь. Фадына. Ты ее знаешь? Ну, по-украински так. А почему это, это А, Фадына. Да. Меня тоже, когда на, по-украински -по напишут садыков, а потом читают садиков. И все. В общем, Лидия Григорьевна, проходите сюда, сюда. Что же вы? Стоите-то. Сейчас я покажу всем кодовое слово ваше. Так, так, так. Посмотрите. Сейчас я хоть сам посмотрю. Посмотрите. Кодовое слово, только громко. Это, я думаю, что это кодовое слово, имя того человека, который будет пылесосом пылесосить, да? Славик. Он есть здесь? Да. Я думаю, что он уже ушел. Я вас поздравляю. Этот пылесос теперь ваш. Проходите к нему, обнимите его, поцелуйте. Вот как человеку повезло. Так. Смотрели мультик Дед Мороз и Лето? Помните там? Давайте. Все, я уже выбрал девочку. Я не знаю, как я ее выбрал. Можно другой цвет? На тебе мужской цвет. Как тебя зовут? Света. Света, крути барабан. Уже все. Ты красный это мужской. Не? Тебе лучше зеленый? А некоторые участники даже не отличают, что они разного цвета. Да я уже спрашивал, как тебя зовут? Да? Значит, я помню. Ну, ой! А теперь это самый главный приз. Теперь это телевизор, посмотрите на него. Посмотрите, он, он как раз хочет, чтобы его разыграли. Посмотрите. Если у меня была гармошка, я бы уже начал играть. Литовченко Светлана Ивановна. Кто тут сразу с группой поддержки. Сейчас, подождите. Сумма 137. Да, сейчас подождите, я сейчас кодовое слово кому-нибудь покажу. Кто хочет посмотреть кодовое слово? Давайте. Так, всем детям покажу. А вы осторожно начинаете хлопать, потому что человек выиграл телевизор. К нему теперь можно будет в гости проситься. Так. И кодовое слово Литовченко Светлана Ивановна. Солнце. Солнце. И точно солнце. Я вас поздравляю. Этот телевизор отныне ваш, эти аплодисменты ваши, а это победитель. Человек, который выиграл у нас телевизор. Пожалуйста, приветствуйте. Можно теперь записываться, смотреть новости. Роксолана в 16 повторе. Можете поздравить, обнять ее. Смотрите, тут цветы принесли. У меня еще такого не было. Спасибо вам большое, что приняли участие в нашем открытии. Спасибо, что сделали покупки в нашем магазине. Тут уже и ребенка подарили, смотрите. Зі так супермаркет знаходиться у дуже вдалому місті, фактично у самому серці міста. Він також може створити здорову конкуренцію нині існуючим торгівельним закладам.